Привет, это Технозон. Сегодня у нас обзор вот такого вот Q+. Так часто у меня просили, кстати, как его правильно вообще смотреть, этот плюс, так или так, вообще непонятно. Меня очень много просили сделать обзор именно на этот Smart TV Box, потому что у него вроде бы как сладкая цена и вроде бы как заявленные хорошие характеристики, и 4 гигабайта оперативной памяти, и есть варианты 32 хранилища, и 64 гигабайта хранилища. Но, к сожалению, обосрались, ребятки, обосрались по полной. Во-первых, давайте ее рассмотрим поближе, потом рассмотрим комплектацию. Начнем SD-карты. Есть у нас разъем для полного чтения SD-карт. Он кривой изначально, туда SD-карта входит с трудом. То есть один край вообще ушел куда-то, я не знаю, как вам это показать. Давайте, смотрите вместо моего лица, может быть видно будет, не знаю. То есть один край ушел под сам пластиковый корпус, и вставить карточку достаточно неудобно, потому что другой край ушел вниз под пластиковый корпус. Ну, это ладно, это мелочи жизни. Есть у нас USB 2.0, USB 3.0 это хорошо, HDMI, все супер. LAN 100 мегабит. Ребят, на приставке LAN 100 мегабит я мог бы простить, если бы здесь был 5 ГГц. Но здесь нет 5 ГГц, здесь есть 2,4 только ГГц, да, который вроде бы как неплохо работает. Аудио-видео выход есть, оптический SPDIF есть и есть разъем 5 вольт 2 ампера. К тому же она очень даже неплохо светится, ее можно даже использовать как ночник. Ну, красиво переливается, вот не дать не взять, видели? Такая у нас цветодиодная окантовочка, светится действительно классно. Но вот проблемки, ребят, действительно, в этой приставочке обнаружились проблемы, которые, я считаю, несовместимы с жизнью данной приставки. Первая, основная, самая большая проблема — это невозможность ввести аккаунт Google. Как мы ни бились, как мы ни боролись, ни через YouTube, ни через Play Market, никаким образом мы не смогли ввести аккаунт Google. То есть недоработка прошивки настолько велика, что вы просто даже если через Play Market заходите ввести Google, он темнеет. Но это мы все покажем в видео, конечно же. Вторая проблема, здесь нет доступа к уведомлению. То есть если вы захотите сделать, например, индикатор температуры, вы его не сделаете. Она просто не дает войти и выбрать разрешение для показа поверх других окон. Тоже этого сделать невозможно. Вот такой вот здесь Android 9. И казалось бы, Android 9 это плюсом можно назвать. Но не настолько сильно, чтобы эту приставку вот рекомендовать. 2,4 ГГц, конечно же, нас огорчил и отсутствие 5 ГГц. И, конечно же, 4К YouTube. Больше мы ничего проверять не стали. Здесь есть VP9. Те, кто может сказать, 4К не работает YouTube, потому что VP9 нет. VP9 есть, VP9 работает, 2К вроде бы тянет. Но, за 50 баксов, ребят. Я понимаю, когда ко мне попадают говнобоксы, которые не стоят там и 30 долларов, и 35 долларов, это я еще понимаю. Хотя и среди них попадаются нормальные экземпляры. Но за 50 баксов, извините, вот такой вот выпускать в 2019 году, это просто позор. Поэтому, если интересно, вы можете перейти, посмотреть видео, что мы там покажем, да. Ну и перед тем, как мы это сделаем, я хочу вам напомнить, что на нашем канале разыгрывается на момент съемки этого видео такая вот Radeon RX 590 Sapphire Nitro Plus видеокарта на 8 гигабайт 256 бит. Условия по ссылке в описании под видео. Кстати, ссылку на вот этот вот Q+ я положу тоже в описании под видео, чтобы вы видели, как он выглядит, да и вообще удивились цене. Вообще, кстати, там под видео есть ссылки на более достойные приставки, которые мы рекомендуем к приобретению, которые мы тестировали и делали на них обзоры. Ну а также, чтобы не пропустить все наши дальнейшие обзоры говнобоксов, хороших ТВ-боксов, гаджетов, девайсов, программ и еще всего очень много у нас на канале будет, я советую вам нажать подписаться и колокольчик. Ну а сейчас я говорю вам хавабанг, ребята, это же Бубльгум, поехали. Включилась это Q+, хрень полная, конечно, светится она прикольно. Clean Memory вроде бы как работает, но суть вообще не в этом. Он самый обычный, задумка-то неплохая, приставки с хорошей картинкой. Первое, что нас смутило, вы не сможете зайти в аккаунты. Ни в какие. То есть в разделе аккаунты и вход просто нет доступа к этой херне, к этому пункту в меню. То есть вы сколько бы ни нажимали, вы не будете попадать в аккаунты и вход. Если вы зайдете в настройки устройства, то вы тоже здесь не найдете ни аккаунтов, ничего подобного. Если вы попробуете зайти через Google Store, то вы получите вот следующую картинку. Давайте с вами разберем. Нажимаем «Войти». Сейчас у нас с вами должно появиться, давайте, вот проверка. То есть идет проверка уверенная, гаснет экран и все. И больше ничего вы с этим сделать не можете. Можете только вывалиться в главное меню. Все, не работает вход в аккаунты, поэтому
о том, чтобы использовать официальный, ну вот vSIM. То есть нам, скорее всего, даже еще придется сейчас перезагружаться. Ага, вышли, слава богу. Короче, не работает у нас вход в аккаунты никаким образом. Мы не сможем вам показать, например, официальные какие-то приложения. Теперь, не работает у нас еще другие вопросы. Мы хотели сделать CPU-монитор. CPU-монитор у нас-то работает как программа. Где он здесь вообще, кстати, зелененький наш CPU-монитор? Вот. Но, блин, есть другая проблема. Здесь нет доступа к уведомлениям. Сейчас мы запускаем с вами Desktop Floating Window. Он просит дать разрешение на всплывающее уведомление. Нажимаем ОК и ничего не происходит. То есть прошивка настолько сырая и нерабочая, что практически ловить в этой приставке нечего. Мы уже имеем как минимум две проблемы. Я покажу вам еще сейчас третью проблему. Ну, давайте спид-тест уже потестируем. Блин, он тормозит, он реально тормозит. Вообще весь интерфейс, он очень сильно протормаживает, очень сильно напрягает. Давайте сейчас пробуем LAN RJ45, стартуем. То есть это сотка. Это такая себе стабильная сотка. Тут вот как бы претензий у меня нет, я не буду наговаривать. 100 на 100 фактически, максимально возможно 94 мегабита. Давайте с вами включим сейчас Wi-Fi, отключим эту самую сотку. LAN. Ну блин, как бы устройство за такие деньги. Вопрос второй, здесь же нет 5 ГГц, то есть как так? Нет 5 ГГц, ну есть 2,4. Давайте же протестируем теперь 2,4, опять стартанем, и это действительно неплохо. Тут тоже у меня как бы вопросов нет. По Wi-Fi мы работаем отлично. Кстати, когда работает Wi-Fi, и вот оно тестирует сеть, то у меня 2,4 донгл, он практически не работает, у меня мышь затыкается. О, начала работать мышь. Короче, у мыши постоянные действительно затыки, когда у вас идет нагрузка на сеть. Но это не все прелести данной приставки. То есть A6 очень горячий процессор. Единственную приставку на A6 я знаю, которая была нормально реализована, это Beeling GS1 и стартовые Tanix TX6, не TX6, которые уже потом пошли на 9-м андроиде, которые трещат, а именно стартовые Tanix TX6, которые не трещали и работали, ну, в принципе, адекватно. Теперь очень хотелось бы вам показать тротлинг-тест, после чего вы поймете, что эту приставку использовать практически нельзя. То есть мы не имеем аккаунта, мы с вами имеем проблемный интерфейс глючащий, мы не имеем доступа к уведомлениям, да, потому что у нас, получается, не всплывает, нельзя сделать floating window в CPU-мониторе. Сейчас у нас температура в простое 67-68 градусов, что в принципе тоже многовато, как для такой приставки. Ну, давайте хотя бы 7-минутный тест, пускай пройдет, тогда возможно мы ее рассмотрим и возможно дадим ей право на жизнь. Вот мы стартанули тест. Сразу картинку мы видим со старту, то есть она стартанула с тротлинга. И пускай себе работает вот хотя бы 7 минут. Посмотрим, проработает она без тротлинга или нет. Нет, ребят, я не буду ждать 7 минут. Я остановил, потому что вы видите пиковые провалы в тротлинг. Процессор явно подустал уже даже на старте. Температура максимально зафиксирована 90 градусов. Минимальная производительность 11,3 джипс. Дело в том, что это критично мало для воспроизведения какого-либо нормально тяжелого контента. То есть мы с вами имеем ситуацию того, что действительно Allwinner A6 горячий процессор. И на Allwinner A6 не стоит бояться так температуры, как все считают, что вот вау, горячий и все, он просто должен работать. Но он не должен вот так вот пиково тротлить в красный, при этом постоянно. Он просто тупо вываливался вниз. Вот его колбасило, при этом непонятно. Он начал с красного и закончил, он начал явно уставать. И при столь низкой производительности это просто ни о чем. Поэтому мы пока не видим плюсов в данной приставке. Попробуем сейчас проиграть 4К 60 FPS YouTube. Хотя о чем я говорю, давайте попробуем на Wi-Fi. Вроде бы Wi-Fi ничего так себя показал. 50 мегабит и 4К 60 FPS должен идти. Поехали, включим диагностическое окно. Включим с вами разрешение. Блин, включаю 4К. Вот, все, завелось 4К. Будем посмотреть. Оно все фризит, тротлит. 4К 60 FPS здесь нет. Вот такая вот фигня. Если вы считаете, что это проблема с сетью, давайте воткнем сюда LAN RJ45 и посмотрим,
что у нас получится. Выйдем сейчас и запустим ее еще раз. Так, запустилась у нас 2К. 2К запустилась. То есть здесь VP9 есть, чтобы вы понимали. Он 2К сейчас отрабатывает. Сейчас включим 4К на сети и получаем очередной фриз. Все, не работает. Не работает. 4К в YouTube в данной приставке просто не работает. Поэтому, блин, ну я бы простил бы, допустим, 4К YouTube, 2К тоже отлично идет. Я бы мог бы многое простить, но отсутствие аккаунта Gmail, плюс тротлинг, плюс 2.4 Wi-Fi, плюс, короче, очень много плюсов в эти самые минуса. Поэтому идем, резюмируем вот это вот самое говнецо. Да, согласен, данная приставка, если ее рассматривать в качестве ночника, вот как бы вот пойдет. То есть моргающая лампочка, возможно, и работает. Но мы категорически не будем рекомендовать, потому что у данной приставки нет 4К YouTube. Это самая маленькая из проблем. У нее есть тротлинг. Она греется до 90 градусов нагрузки за 2 минуты. Попрошу внимания, за 2 минуты. У этой Q Plus нет возможности входа в аккаунт Google. Как так-то, ребят? То есть мы не можем использовать полноценно приложение Google, мы не можем полноценно с вами вообще ввести хоть какой-либо аккаунт, потому что там просто нет никаких аккаунтов, по сути. Те, кто кричат, можно использовать Aptoide, используйте, покупайте. Но за 50 баксов, извините меня, можно найти вариант намного интересней. Возможно, на нее существует прошивка, но в таком виде, вот отсутствие 5 ГГц Wi-Fi и всего лишь 100 мегабит, мы просто-напросто категорически не рекомендуем к приобретению вот такого вот TV-Box Q+. Поэтому, если вам нравится то, что мы делаем, ставим пальцы вверх, если нет, пальцы вниз. Обязательно подписываемся. С вами был Bubble на канале Технозон. Пока, ребята.